Про сучасних жінок говорять багато і охоче. Тони паперу і мільйони електронних сторінок присвячені питанням про сучасну жінку. Хто вона, як робить кар'єру, які її успіхи на особистому і сімейному фронті? Висновок завжди один. Сучасна жінка це сильна, красива і успішна людина, яка досить легко справляється з життєвними труднощами і проблемами. Одну з таких проблем ми б і хотіли обговорити в нашій програмі. Отже, розмова піде про здоров'я прекрасної половини людства. Ці кадри свідчать про захворювання жіночої статевої сфери, які можна попередити, відвідавши лікаря-гінеколога лише один раз на рік. Тож стан женского здоровья ⁇ это очень важное питание для страны в цілому и для кожной семьи окремо. Хочу остановиться на том, что, к сожалению, среди факторов риска, которые являются, которые являются приоритетным в возникновении рака шейки матки, кроме наших медицинских проблем, о которых я тоже их обязательно затрону, потому что это путь профилактики возникновения этих проблем, есть проблемы общегосударственные. Вот очень грамотный и корректный и уместный вопрос в отношении женщин, которые работают. Раньше наши медицинские осмотры чаще всего были связаны плановые с тем, что были организованы с группы населения, которые подвергались медицинским осмотрам. К сожалению, эта группа сейчас резко снизилась. Безвідповідальне ставлення жінки до свого здоров'я може призвести до деяких проблем, а іноді і шокуючих хвороб. У нас в Україні і об цьому говорили на акушерів-гінекологів, в Україні ежедневно, і це дійсно страшно на самом деле. Кожен день умирають від рака шейки матки від онкологічної патології шість жінок. Тобто проблеми настолько. Остро стоит, что наша с вами задача ее предупредить и излечить там, где женщине реально можно и нужно помогать. Это наша большая задача. За мы сегодня стандартами все женки должны регулярно проходить онкоогляд, сдавать цитологию. Стандартный метод обследования, который подразумевает приход женщины к врачу, осмотр ее, гинекологически с помощью специального набора, который э, в, одноразовом, э, в одноразовом варианте покупается в аптеке вот женщина осматривается и специальной щеточкой сервис брашем берется мазок, который отправляется в нашу лабораторию. У нас очень высококвалифицированный врач цитолог, который смотрит этот скрининговый мазок и выдает нам результаты. Необходимо ли женщине проходить дополнительное обследование и лечение? Тому у нас це все делается в єдиному лечебном учреждении, Ми нікуди нічого не відправляємо по мірі виявлення. Якщо по скринінгу виникають випросити, тільки тоді консультуруємося з спеціалістами-онкогінекологами міста Харькова. Своєчасний онкологічний огляд це запорука здорового і щасливого життя, стверджують лікарі. А жінки вперто не бажають хоча б раз на рік відвідувати гінеколога. Визуальные формы рака шейки матки и рака женских половых органов ⁇ это то, что э, можно решить, посетив врача-гинеколога и пройдя обычный, стандартный, э, необходимый уровень обследования. Это то, что очень доступно в наших условиях. Для того, чтобы прийти в консультацию, нужно обратиться на прием к врачу и просто это сделать. У нас, к сожалению из-за неосведомленности женщин мотивация к прохождению профосмотров стала сейчас более низкой. Поэтому мотивировать, мотивировать необходимость прохождения осмотра вообще у семейного врача, у гинекологов, это необходимо. Почему? Решается ряд проблем именно с целью профилактики, а не уже потом лечения или обследования. Это доступно и просто. Тому хочу від імені всіх своїх колег пригласити наше женское населення міста на профілактичні гінекологічні осмотри і зробити себе красивими і здоровими, тому що кожна жінка це прежде всего, чия мать, чия сестра, чия-то дочь. Нерідко лікарю гінекологу доводиться чути від пацієнток Я не бажаю проходити обстеження, мені це не потрібно. Я відчуваю себе добре і взагалі я здорова. Безусловно, задача врача не как-нибудь, а качественно провести онкосмотр и не позволить себе уговориться на знакомых, родственников и так далее и их знакомых просто... Поставить медосмотр, учитывая, что у женщины, которая обратилась на прием, нет жалоб. Почему? Потому что считается по европейским стандартам, если медосмотр проведен качественно на должном уровне, то риск возникновения онкологической патологии резко снижается. И вот хочу привести пример, который меня очень вдохновляет. В Финляндии нет как такового рака шейки матки. Почему? Потому что у них такая же есть скрининг-программа, как у нас. Все так же. Все проводится, все обследуется, все делается, но рака шейки матки практически нет. Почему? А потому что вот там это все поставлено в такие рамки, когда не просто проводится медосмотр, а человек сам приходит, как и в любой европейской стране для медицинского обследования, и женщине во время единственного единичного приема предлагается весь спектр медицинских услуг для сохранения ее здоровья. Сейчас такая возможность есть и у нас. Это пример и повод задуматься нам, как медикам и нашим лидерам, чтобы спонсировать, финансировать финансы именно в вакцинацию, то есть профилактику. Почему? Потому что это на, на каком-то этапе дорого, но потом я к этому отношусь вообще по жизни так, что лучшая инвестиция – это вклад в свое здоровье. До речи, досить часто трапляется так, что сдавший анализ, женщины интересуются его результатом через месяцы, або не интересуются взагалі. Скрининговая программа работает таким образом, что пройдя осмотру гинеколога со взятием стандартного цитологического обследования, когда приходит результат и выявляется патология, мы, безусловно, корректно приглашаем женщину на прием. Но прежде всего, учитывая, что проблемы диантологии стоят всегда в нашей специальности на первом месте, мы рекомендуем во время первого приема женщине прийти через несколько дней для уточнения результатов обследования. Вот, Тому що обследование обслідування дозволяє до 70-80% виявити патологію, яка може бути провоцирующим фактором возникновения ракових заболівань. дуже часто ми забуваємо про те, але необхідне правило, що хворобу легше попередити, ніж лікувати. А іноді навіть за наявних симптомів відкладаємо візит до лікаря, втрачаючи дорогоцінний час. Но важно то, что... к великой нашей радости. Такие случаи, они нечасты, нечасты, и их можно предотвратить. А предотвратить их можно настолько элементарно. Достаточно прежде всего прийти на обычный ежегодный профилактический осмотр. И я приглашаю всех женщин нашего города уделить себе внимание и прийти к нам на плановый осмотр Тут не секрет, що більшість випадків раку шийки матки пов'язані з вірусом папіломи, що передається статевим шляхом. Тож, починаючи доросле життя, дівчата повинні замислитися над безпекою своєї репродуктивної системи. Сексуальна життя настолько відповідальний і інтимний момент. Я завжди з очень великою радістю йду в школи в училища, на підприємства, тому що об'ясніть об'ясніть. возможность быть здоровой с началом половой жизни женщине. И мужчине тоже. Это задача ведь не только медиков. Это такая проблема тонкая, общегосударственная, психологическая, и семьи, и педагогов, и соци... социальных работников, и психологов. То есть это то, о чем нужно разговаривать всем. Важно об этом просто говорить и иметь возможность подростку без стеснения объяснить о необходимости использовать доступный метод предохранения не только от беременности, а еще и от ряда заболеваний, которые передаются половым путем, в том числе и ВИЧ-инфекции. Потому что, к сожалению, возникают иногда проблемы, шоковая ситуация, когда мы просто констатируем факт о том, что человек болен, ему требуется лечение. Поэтому беседы с подростками, которые только вступают на эту стезю, это настолько важный фактор. И беседуя с подростками о их здоровье. Важно их научить, подсказать, не бояться обращаться за помощью, безусловно, к кому? К людям, которые тебя окружают. Но лучше, чтобы это были не подростки, подруги и друзья, а все таки мама, у которой опыт. Это врач, к которому ты можешь прийти на прием. Это педиатр, это семейный врач. То есть человек, который в этом более сведущ и подскажет, каким образом помочь подростку решить, не дай бог, возникшую проблему. Или же, наоборот, помочь профилактически ее не допустить. Хочу еще остановиться на такой приятной проблеме и напомнить, что каждая молодая девочка ⁇ это в будущем мама. Мама, которая должна и может иметь здоровое потомство. И иметь потомство в будущем ⁇ это право каждой из нас для того, чтобы оставаться здоровой. Просто придите на осмотр. И если этот осмотр позволит вам быть здоровой и иметь здоровое потомство в будущем, мы, как гинекологи района и города, будем только очень рады видеть вас счастливой, довольной, беременной, с ребеночком в будущем при рождении. Поэтому репродуктивное здоровье – это основа всех начал. Хочу, чтобы вы все оставались здоровыми. У нашей стране пациенты в большинстве своей приходят до лекаря, когда уже совсем, что называется, скрутило. Але ж лікарі не черевники. и иногда вже мало що можуть зробити. Безусловно, такие признаки, которые являются необходимым требованием и условиям обращения к врачу, это прежде всего наличие контактных кровомазаний. Вот. Поэтому, когда есть такие жалобы, женщина должна посетить гинеколога максимум в ближайшее время, не откладывая на потом. Это боли. Вот. Это своего рода выделение, нарушение менструального цикла. Это любой дискомфорт, который возникает у нее как жалоба. И с этим она может и необходимо обратиться к гинекологу, безусловно. Все рака боятся. Рака боятся все, потому что, к сожалению, чаще всего обращаются запущенные случаи. А ведь это все можно предотвратить. И предотвратить, обратившись всего-навсего профилактически на осмотр. Безусловно, есть случаи клинические, когда невозможно отвести проблему, нужно ее решать, когда она возникла. Но к большей нашей радости случаи, которые лечатся, которые при обследовании проблема может решаться, это ситуация, когда приходят своевременно вовремя и заболевание выявляется на ранней стадии. Это все очень достойно лічиться и в нашей стране. Чем чим старше стає жінка, тим вищий ризик розвитку серйозних захворювань. Останнім часом спостерігається омолодження раку. Він може зустрічатися в будь-якому віці. Сучаствують групи різка, которые ми пытаемся пригласить, виявити, у кого прицельно, ми настраиваємося на какой-то на какую-то возможную патологию, это прежде всего молодежь. Молодежь, которая вступает в сексуальную жизнь. Мы работаем со школами, работаем с подростками, приглашая их на осмотры и проводя эти осмотры совместно с нашей детской службой. Почему? Потому что я уже говорила о том, что молодежь очень активно вступает в сексуальную связь. К сожалению, подготовка их в плане знаний о том, как правильно, как безопаснее это все делать, Недостаточно говорить об этом нужно. Проблемы воспитания в семье, в школе, безусловно, важны, и мы как медики должны решать их совместно с нашими коллегами. Вот. Вторая группа – это женщины, у которых имеется патология шейки, уже есть, они состоят на учете. Следующая группа – это женщины, у которых имеются какие-то воспалительные заболевания, требующие лечения при выявлении. Незважаючи на то, что визит до лекаря гинеколога выкликает разные эмоции у женщин, отведать гинеколога необходимо не лучше одного раза на год. Це необхідно за звичку, яка стане ключем Нет. до здорового способу життя. Нет, я всегда говорю, достаточно только иметь желание и возможность взять себя и прийти на прием к врачу. У нас есть три консультации в городе. Это замечательные мои коллеги, которые работают в городской больнице, в городской больнице, коллеги моей консультации, районной нашей консультации. Вот. И коллеги, которые обслуживают железнодорожную службу. Поэтому возможность пройти и посетить гинеколога в нашем городе имеет место быть. Это доступно, это легко и это важно. Поэтому помнить нужно о том, что здоровье женщины находится в ее руках. А наша с вами задача довести до нашего женского населения, что необходимость обследования раз в году это не сложно, это доступно, это позволит сохранить свое здоровье.